Добрый день, сегодня у нас на ремонте Chevrolet Express АКПП GM4L60. Автомобиль проехал 330 тысяч километров. Владелец автомобиля жаловался на отсутствие хода. После вскрытия трансмиссии мы обнаружили сильно сгоревшие фрикционные стальные диски, также сгоревшую тормозную ленту и барабан. И просто посмотрите на этот обрыв выходного вала. Также полное разрушение задней части механики. Задранный барабан и задранный масляный насос. С полным ремонтом и ценой данной трансмиссии вы можете ознакомиться в нашем телеграм-канале.